Всем привет! Продолжаем мои реакции на ваши заявки. Следующая будет у нас группа Ринго. Кстати, да, именно в этой группе тусовался исполнитель, короче, чувак, который играл в Бирсаксан. Вот, все, раз, два, три. Потом будем разбираться. Да. Батон. Самат, точно. Господи, пыталась вспомнить, как зовут персонажа, и никак не могла вспомнить. Я еще ни разу не слышала песни Ринго, кроме одной. В концерте, который на 4 часа, я видела его там. И сразу такая, да вон. Я увидел снова на русском. Совсем не изменилась, лишь когда растопила грусть мою словно снег. Ну, это вы тоже знакомое лицо. Ну, тоже где-то пел. Полюбить не в силах. Плохо, когда... По берегу безлюдному я бреду, на отношенную смотрю на луну. Она красивая, как ты, холодна, но со своей красотой одна. Я знаю эту песню. Сейчас вот я немножко не поняла, они перепевают что-то песню или это их песня? Так, мне нужно зайти в интернет и посмотреть срочно. Но я не могу одновременно снимать и ползать в интернете. Я знаю эту песню. Я с мечтой своей расстанусь навсегда. Мой каприз души забыть тебя не в силах я. Не в силах я. По берегу безлюдному я бреду, на обнаженную смотрю на луну. Она красивая, как ты, холодна, но со своей красотой ты одна. И даже не узнаешь, как в тебя влюблен был я. И даже не узнаешь, как в тебя. В черно-белых тонах все красиво. Жан! Тут еще Рензо с ними. Я приду, на обнаженную смотрю на луну. Она красивая, как ты, холодна. Со своей красотой ты одна. И даже не узнаешь, как в тебя влюблен был я. И даже не узнаешь, Жанчик, как в тебя. Так, тихо. Забудь о нем, он тебе ни разу не ответил даже. И лайк даже не поставил своему комментарию ни разу, все. На жену смотрю на луну. Она красивая, как ты, холодна. Со своей красотой ты одна. И даже не узнаешь, как. Детки ласушные. И даже не узнаешь, как тебя влюблен был я. Очень лапушные деточки. Я не знаю, я еще раз повторюсь, либо эта песня исполнялась кем-то уже до них, либо они исполняли ее оригинальная их версия, но я уже слышала эту песню. Я не знаю, может, кто-то перепевал эту песню. Не знаю, в общем, но я ее знаю однозначно. Точно не в их исполнении, ну, в смысле, может быть, слышала голоса их, но не видела клип ни разу, поэтому я даже не знаю, чья это песня на самом деле. Но мне очень любопытно сейчас узнать. Я бы узнала, конечно, но для этого у меня есть вы, они вы мне напишите, вы мне расскажете. А я пошла делать реакции дальше, потому что у меня еще очень-очень-очень много заявок. Спасибо огромное за просмотр вместе со мной. Кидайте мне еще, кстати, клипы Ринго, если что-то захотите посмотреть. Я еще не видела ни одного их клипа. Как ни странно, знаю эту песню, но не видела ни одного их клипа. Всем пока!